Я прекрасно помню то состояние, с которым я рисовала эту картину. Я изучала психологию, технику эмоциональных качелей. Я поняла, что я устраиваю американские горки сама себе. Мое сознание то поднимает меня до небес, то опускает меня ниже плинтуса. И вот так вот весь день. Я то королева, то просто пыль. Во время рисования поднималась целая гамма чувств. Страх перед будущим, страх перед тем, что так будет все время, страх перед своим сознанием, страх отделенности и страх быть самой собой. Затем я нарисовала вторую картину, где главной темой оказалось это смирение. Да, такая проблема есть, и я ее точно решу, потому что я верю в себя и в свою высшую силу. На второй картине уже такой добрый, мягкий взгляд.